Добрый день, друзья! Сегодня мы с вами будем делать напиток из дымонозы и северной клюквы. Это натуральный уропротектор, комплексный подход к профилактике цистита. И добавим в коктейль наш киселик такой продукт анти-эйдж дринк банан и персик с эстрогенами, омолаживающий наш организм с экстрактами солодки, либо комплексную клетчатку. Но я хочу сегодня добавить комплексную клетчатку, потому что врачи, нутрициологи в компании Siberian Wellness очень нам рекомендуют расширить действие дымонозы таким образом, если добавишь их вместе, и за счет того, что промо жидкости будет такая кисель, она подольше сохранится у нас в желудке, и это будет способствовать уничтожению хеликобактер. Да, кто знает, о чем я говорю, это вот этот наш слизистый кашель, который происходит после того, как мы покушаем. Вот, чтобы вот эти неприятные симптомы убрать, необходимо раз в 2 месяца пропивать курсом дымонозу с каким-либо киселем. Можно не этот кисель, можно добавить, допустим, сорбент, либо природные нулиновые концентраты, то есть то, что сделает форму жидкости не компотиком, а киселиком, чтобы она сохранилась в нашем желудке на какое-то время и дала возможность убрать, уничтожить вот эти вот хеликобактеры, образующиеся в желудке. Итак, поехали. Для киселя используем шейкер. Вскрываем дымонозу, добавляем наш шейкер из пакетика. Дальше вскрываем клетчатку, киселик, яблоко, лимон, комплексная клетчатка Siberian Wellness. Вот, точно так же мы ее забрасываем в наш шейкер без остатка. Дальше добавляем кипяченую водичку. Так, я добавлю, мне хватит. Взбивальчик, шейкер закрываем. Ну что, сегодняшнее утро я начинаю с очень вкусного коктейля, в состав которого вошла дымоноза и северная клюква. Видите, вот такой красненький цвет. И клетчатка, наполняющая наш желудок собой и в то же время дающая форму напитка киселик. Понимаете, такую вот более пустую форму. Почему мы соединяем дымонозу и любой напиток такого киселика? Для того, чтобы сама дымоноза и северная клюква, чтобы этот продукт, попав к нам в желудок, какое-то время в нем побыл, чтобы он не так быстро ушел из желудка, чтобы желудок чуть-чуть его все-таки так задержал в себе. Для чего? Для того, чтобы убрать хеликобактер.